Самолет Ту-154 всего несколько лет начал возить пассажиров. Но сегодня эти самолеты являются самыми массовыми в нашей стране. Самолеты выполняют ежедневно свыше 600 рейсов. Эти рейсы простираются от острова Спицберга на севере до юга Африки на юге, от Дальнего Востока до берегов Атлантического океана. В 1977 году начал серийно выпускаться самолет Ту-154Б на 160 пассажирских мест, а с конца этого года начнут выпускаться самолеты в варианте на 180 пассажирских мест. Причем все это сделано без снижения комфорта.